в незапамятности были званы, и сегодня отнюдь не гонимы. Привязали года к Магадану нас петляющим серпантином, не следили за сроками давности, а отъезд приговаривал к воле. Но всегда будет сладко и больно ёкать сердце от уз магаданности. Мироздание, пресытившись бременем, разрешилось пространством и временем в бездну черной пустой бесконечности вымя звездное брызнуло млечностью. Млеко пили и массу копили дети мертвой космической пыли, и прочно склеил первозданный клей конгломерат молекул и полей, и жизнь забилась в каплях бытия, и кто-то произнес однажды: «Я». Магадан, отпусти, сделай милость, разомкни своих лиственниц руки. Как жилось, как стряслось, как случилось, что болит даже мысль о разлуке. Отбыла, отжила, отыграла, десятилетие кончилось, третье. Если б все начиналось сначала, Магадан, ты опять бы меня встретил, одуванчиков мне подарил бы, выводя каждой улицей к сопке. Магадан, от тебя эти ритмы, от тебя, Магадан, эти строки здесь любила, рожала, растила, было творчество, радость, утраты. Я тебя приняла и простила, даже после смертельной расплаты, не баюкай поющей пургою, не держи ты на привязи душу, знаешь сам, я не стану другою, если эти границы нарушу. Ты прости, Магадан, я прощаюсь. Не хмурься туманом холодным. Сколько лет я сбежать обещалась, ты не веришь? Порывом бесплодным. Нет, мой друг, мой партнер, мой любовник. Отдружила, любить уже нечем. Дай мне этот развод полюбовно. Отпусти меня, мне будет легче. Под дверью, куда вы вошли без стука, топчусь,
тоскуя, а не скучая. По близким дальним тоска, не скука. Для этого, может, и разлучали, чтоб сквозь тоску вас полнее ощущать, чтобы не спорить, а соглашаться, просить прощения и прощать, и, отдаляясь к вам, приближаться. Как в траурный креп ваши лица обрамить? Вы сущи во мне, вас не может не быть. Откроется дверь, к вам войдет моя память. А здесь, на пороге, тоску не избыть. Погоди, добровольные долгие сроки. Этот город не грешный для нас и неправедный. Что же в память о нем все слагаются строки? Что же будни его вспоминаются праздником? Перезвоне застольным наполнены стопок. За тебя, Магадан, произносится здравица и давно. Все равно, и уже нету разницы, сколько там накопили, растратили, сколько. Но сокровища в сердце с собою увозим мы. Изумруды, рубины, золото, сопок, что так щедро природа дарила по осени. И туман, что из нитей серебряных соткан, и алмазы снегов, что нам под ноги бросили и нагаевских волн самоцветную прозелей, малахит свежих трав, набирающий соки, и парчевость пурги с ее буйными кознями, белой ночи хрусталь, нас сбивающий с толку и звенящий над всем жемчуг голоса Козина. Вот наследство для душ, вот богатство для душ.